В одном дальнем селе жила-поживала одна семья. Дружно муж с женой жили, только больно долго детей у них не было, что уже и надеяться перестали. А счастье возьми, да и постучись в двери. Родился мальчик, беленький, словно сметанка, глазки голубые да яркие, как два цветочка. Так и назвать решили: Вася, Василек, Василий. Быстро рос парнишка, веселым да смышленым оказался. А уж батюшке с матушкой первый помощник. И воды из колодца принесет, и дров наколет, и сено накосит. А на дудочке начнет играть, каждый заслушается. Вырос Вася, все девушки в округе головы от любви потеряли. А Василий лишь одну Настеньку и видит. Девушка-то красоты неброской, худенькая, с голосом тихим, походкой плавной. Только коса пшеничная ниже пояса, да глаза серые в ресницах пушистых. А больше-то и смотреть не на что, злословили кумушки деревенские. Любая мать хотела себе взять такого парня, красивого, доброго да работящего. А он с этой сиротинки, у которой ни кола ни двора, пылинки сдувает, завидовали подружки. Настенька и вправду выросла сиротой, росла с бабушкой старенькой и любила Василька своего больше всего на свете. В другой стороне, чужой да незнакомой, жила молодая царевна по имени Семильда. Умная и хитрая была эта красавица, многим чудесам обучена. Могла невидимой стать, могла превратиться в птицу или в зверюшку, могла и нечисть напустить. Боялись ее люди. Время бы замуж идти, так не сватает никто. Женихи знатные за 100 верст ее царство объезжают. Тогда решила Семильда полетать, другие стороны посмотреть. Обернулась вороном и полетела. Долго ли, коротко ли странствовала, нам неведомо. Увидала однажды, паренек в поле траву косит. Понравился он Семильде. Покружила, покружила, разглядела его поближе, отлетела в рощу ближнюю и превратилась в девицу-красавицу в платье крестьянском. Идет навстречу Василию. «Здравствуй, добрый молодец, Бог в помощь!» «Здравствуй, девица-красавица, вижу, не наших краев будешь». «Куда путь держишь?» — спрашивает паренек. «Долю свою пошла искать. Может, ты и есть счастье мое?» Глаза твои, будто васильки в поле, сердце мрет, говорит девица с улыбкой. Смутили Василия речи незнакомки, но странное дело, холодом от нее веет. Нет, моя доля рядом с милой Настенькой, и никого мне кроме нее не надобно, отвечает. Разозлилась царевна, не по ней речи холопские. Топнула ногой, черным вороном обернулась и улетела, каркая. Настал час обеденный.
Смотрит Василий, и идет к нему Настенька его дорогая. Несет кваску холодного с погреба, да картошечки отварной, с лучком да укропом. Сели они под деревце, друг на дружку любуются, не налюбуются. Только хотел было Василий о незнакомке рассказать, а она тут как тут. Нарядом блестящим заморским сверкает и слово молвит. «Это и есть твоя ненаглядная Настенька? Неужто она лучше меня? Или глаза твои плохо видеть стали? Простая крестьянская девка, а я царевна. Жить станешь во дворце, на мягких перинах спать, на серебре есть, коли женишься на мне. Не нужны мне перины да чаши серебряные, мне любовь дороже любого богатства, отвечает паренек. Ах так, ну поищи же, девка, своего суженого, вскричала Семильда. Махнула рукой и превратила поле в васильковую поляну. Ну, выбирай, холопка, который здесь твой Василек? Найдешь — отдам, не найдешь — навек потеряешь. Заплакала девушка слезами горючими, шаг ступить боится, не сломать бы какой стебелек. Где же тут найдешь один единственный цветочек, все одинаковые? Тогда взмахнула другой рукой царевна, и вместо поляны цветочной земля, выжженная кругом. И ни ее, ни Василька милого не видно нигде. Только вдалеке вороний крик и слышен. Не видать тебе больше парня, Кар! Мой он теперь навеки, Кар! Не отдам суженого своего злой колдунье, пойду искать по белу свету. Решила так Настенька и пошла домой, в путь дорожку дальнюю собираться. Обняла свою бабушку родную, попросила не горевать сильно. Знала, что нелегко придется, но не боялась испытаний будущих. Любовью за руку вела. Шла она, шла, увидела на краю леса избушку ветхую. Постучалась, попросила водицы испить, да отдохнуть немного. Открыла дверь старуха древняя, спина кочергой согнута, в руках палка сучковатая. «Здравствуйте, бабушка! Путь дальний держу, не дадите ли водицы попить?» «Здравствуй, здравствуй, девица! Давно тебя жду и беду твою знаю. Заходи, гостем будешь», — молвила старушка. Накормила Настеньку, напоила и велела спать ложиться. На зорьке разбудила, положила ей в котомку хлеба да сала и наказ дала. Пойдешь дорогою прямой, никуда не сворачивай, назад тоже не оборачивайся. Как бы тебя ни звали, это все нечисть будет тебя с пути сбивать. Когда идешь до реки широкой, покрякай 3 раза, кря-кря-кря. Выплывет к тебе уточка, знакомая моя, и поможет через реку перебраться. А там, через лесок, выйдешь прямо к царству Семильды. Ворота крепко-накрепко закрыты, кот ученый да хитрющий тут вход сторожит.
Загадает он тебе 3 загадки. Коли сумеешь разгадать, спасешь милого. Не сумеешь — голова с плеч. Поклонилась Настенька старушке в пояс, поблагодарила за хлеб-соль и в путь отправилась. И идет полями широкими, долами низкими, а позади все какие-то голоса зовут. То ребенок заплачет, то будто Василия голос кличет. Крепится девушка, помнит наказ бабушки, не оборачивается. Наконец пришла на берег реки широкой. Никого не видать вокруг. Тучи серые нависли, ветер свистит, кусты прибрежные гнет. Покрякала Настенька трижды, откуда ни возьмись, утка появилась. Непростая, видно, утка, большая до красоты необычайной, а на голове перья веером, будто корона надета. Хлопнула она крыльями, и появилась стайка уточек, за собой плот тянут. Поблагодарила девушка королеву утку, села на плот, и потянули ее уточки на другой берег. А там побежала она по узкой тропинке в лес густой да темный. Страшно девушке, деревья шумят, ветвями машут, того и гляди, утащат в лес дремучий. Ну, да у нее ножки быстрые, а вот и лес кончился. Видит Настенька забор высокий, за забором огромный дворец видать. А у ворот кот сидит, огромный, масти невиданной, на подушках бархатных развалился. Подошла девушка, поклонилась коту низко. «Здравствуйте, хозяева дорогие, меня Настей звать. Иду я дорогами длинными, плыву реками широкими. Хочу новым городам подивиться. Пустите меня и ваш дворец посмотреть, на красоту его полюбоваться. А я кот мудр. Ишь, чего захотела, мало кто сюда попасть смог, остальные головы сложили. Я тебе 3 загадки загадаю. Сумеешь разгадать, открою ворота. Согласилась девушка. В доме никого нет, а кто-то вздыхает. Задает кот свою первую загадку. Задумалась Настенька, кто бы это мог быть? А потом даже засмеялась. Вспомнила, что тесто может пыхтеть, совсем как человек. Пуф, пуф. Тесто это, отвечает. Нахмурился кот. Правильно говорит. И давай дальше спрашивать. Шел я, шел, 2 дороги нашел, да в обе и пошел. Что это? Штаны, вот что, догадалась девушка. Выгнул кот спину, фырчит недовольно. Ну уж, эту сказку точно не разгадаешь. Слушай. Шел охотник мимо башни. На башне висели часы с кукушкой. Охотник выстрелил. Куда попал? Страшно Настеньке, ошибиться нельзя. Рассудила, куда можно попасть, если выстрелить в часы. В руки стражников, наверно. В темницу,
чуть слышно отвечает. «Ишь ты, какая догадливая! Нравишься ты мне! А скажи-ка мне, как на духу, зачем ты сюда пожаловала?» «Я суженого своего Василия хочу найти и спасти от колдуньи. Мне старушка знакомая сказала, что он в вашем царстве у Семильды. А, видел я паренька, у нас синеглазый появился, и слухи по дворцу идут о свадьбе скорой. Уж как мне надоело людей на верную смерть отправлять и проклятие в спину слышать. Брошу-ка я эту ужасную службу и пойду из дворца прямо к людям жить. Тоже ласки хочу, мурлыкает кот. Миленький котик, помоги мне Васеньку спасти. А хочешь среди людей жить? Добро пожаловать в мой дом. Но вот и славно, промолвил кот, хвост свой пушистый поднял трубой, скомандовал. Ступай за мной. Открылись ворота, и попала Настенька в царство Семильды. Красота неописуемая, птицы райские гуляют, невиданные деревья и цветы, а в глубине сада дворец искрится, будто из драгоценных камней построенный. «Полюбовалась и хватит», — говорит кот. «Я вот подумал, что не нужно тебе дальше идти. Семильда тебя учует и погубит. Открою я тебе дверь потайную в стене. Там сундук, в котором сапоги семимильные спрятаны. К ним только я да начальник стражи доступ имеем. Ты худенькая, уместишься там и меня будешь ждать. А я пойду жениха твоего вызволять». На том и порешили. Открыл кот дверцу тайную, усадил Настеньку в сундук и дверь крепко-накрепко запер. Побежал кот ко дворцу и спрашивает у стражника, не видал ли тот парня пришлого. Он на озеро пошел, видно, рыбу ловить собрался, отвечает стражник. Помчался кот мудр, что есть мочи, к озеру. Видит, сидит паренек на берегу в задумчивости да печали. Рыба клюет, поплавок под воду ушел, а он будто уснул. «Мур!» — окликнул кот рыбака. «Мне с тобой долгие разговоры вести некогда. Тебя невеста у ворот ждет. Сними свою одежду, да в реку брось. Пусть думают, что утонул ты. А пока искать будут, мы с тобой уже далеко убежим. И возьми-ка вот форму стражника надень». Обрадовался Василий, вмиг переоделся, свою одежду далеко в озеро закинул и побежал кота догонять. У ворот выпустил кот мудр девушку из сундука и говорит парню: «Надевай сапоги-скороходы, Настеньку свою на руки возьмешь, а я за загривок запрыгну. Вмиг дома окажемся». Радуется парень с девушкой, понесли их сапоги со скоростью ветра. Не успели оглянуться, а уж дом родной, вот он. На пороге бабушка Настина стоит, внучку ждет, выглядывает. Вот-то радости было. Через месяц свадьбу сыграли. И ушла Настенька, как положено, в дом мужа.
А кот мудр у бабушки стал жить. Хорошо им вдвоем, есть о ком позаботиться и есть с кем слово молвить. Так и узнала Семильда, что любовь сильнее всякого колдовства да богатства. Не сунется больше, так-то вот. Жили в одном селе старик да старуха, бедные-прибедные, и был у них сын Иванушка. С малых лет любил он на дудочке играть. И так он хорошо играл, что все слушали, наслушаться не могли. Заиграет Иванушка грустную песню, все пригорюнятся, у всех слезы катятся. Заиграет плясовую, все в пляс идут, удержаться не могут. Подрос Иванушка и говорит отцу да матери: «Пойду я, батюшка и матушка, в работники наниматься. Сколько заработаю, все вам принесу». Попрощался и пошел. Пришел в одну деревню, никто не нанимает. В другую пошел, и там работники не нужны. Пошел Иванушка дальше. Шел и пришел в дальнее село. Ходит от избы к избе, спрашивает: «Не нужен ли кому работник?» Вышел из одной избы мужик и говорит: «Не наймешься ли ты овец пасти?» «Наймусь, дело нехитрое». «Нехитрое оно, это так. Только у меня такое условие. Если хорошо пасти будешь, двойное жалование заплачу. А если хоть одну овечку из моего стада потеряешь, ничего не получишь. Прогоню без денег». «Авось не потеряю», — отвечает Иванушка. «То-то, смотри». Уговорились они, и стал Иванушка стадо пасти. Утром чуть свет уйдет со двора, а возвращается, когда солнце сядет. Как идет он с пастбища, хозяин с хозяйкой уже у ворот стоят, овец считают. 1, 2, 3, 10, 20, 40, 50. Все овцы целы. Так и месяц прошел, и другой, и третий. Скоро надо с пастухом рассчитываться, жалование ему платить. «Что это?» — думает хозяин. «Как это пастух всех овец сберегает?» В прошлые годы всегда овцы пропадали. То волк задерет, то сами куда-то заберутся, потеряются. Неспроста это. Надо посмотреть, что пастух на пастбище делает. Под утро, когда все еще спали, взял хозяин овчинный тулуп, выворотил его шерстью наружу, напялил на себя и пробрался в хлев. Стал среди овец на четвереньки. Стоит, дожидается, когда пастух погонит стадо на пастбище. Как солнышко взошло, Иванушка поднялся и погнал овец. Заблеяли овцы и побежали. А хозяину хоть и трудно, только не отстает, бежит вместе с овцами, покрикивает: «Бя, бя, бя!» А сам думает: «Теперь-то я все узнаю, все выведаю». Думал он, что Иванушка его не заметит. А Иванушка зорким был, сразу его увидел, только виду не подал. Гонит овец, а сам нет-нет и стеганет их кнутом.
да все метит прямо хозяина по спине. Пригнал овец на опушку леса, сел под кусток и стал краюху жевать. Ходят овцы по полянке, щиплют травку, а Иванушка за ними посматривает. Как увидит, что какая овца хочет в лес забежать, сейчас на дудочке заиграет. Все овцы к нему бегут, а хозяин все на четвереньках ходит, головой в землю тычет, будто травку щиплет. Устал, утомился, а показаться стыдно. Расскажет пастух соседям, сраму не оберешься. Как наелись овцы, Иванушка и говорит им: «Ну, сыты вы, довольны вы, теперь и поплясать можно». Да и заиграл на дудочке плясовую. Принялись овцы скакать да плясать, копытцами постукивать. И хозяин туда же, хоть и не сыт, и недоволен, а выскочил из середины стада и давай плясать в присядку. Пляшет, пляшет, ногами разные штуки выделывает, удержаться не может. Иванушка все быстрее да быстрее играет. А за ним и овцы, и хозяин быстрее пляшут. Уморился хозяин, пот с него градом так и катится. Красный весь, волосы растрепались, не выдержал, закричал: «О, батрак, перестань ты играть, мочи моей нет!» А Иванушка будто не слышит, играет да играет. Остановился он наконец и говорит: «Ой, хозяин, ты ли это?» «Я». «Да как же ты сюда попал?» «Да так, забрел невзначай». «А тулуп зачем надел?» «Да холодно с утра показалось». А сам за кусты, да и был таков. Приплелся домой и говорит жене: «Ну, жена, надо нам поскорее батрака выпроводить по добру, по здорову. Надо ему жалование отдать». «Что так? Никому не отдавали, а ему вдруг отдадим?» «Нельзя не отдать. Он нас так осрамит, что и людям не сможем показаться». И рассказал ей, как пастух заставил его плясать, чуть до смерти не уморил. Выслушала хозяйка и говорит: «Настоящий ты дурень! Нужно же было тебе плясать, меня-то он не заставит. Как придет, велю ему играть, посмотришь, что будет». Стал хозяин просить жену: «Коли ты такое дело затеяла, посади меня в сундук, да привяжи на чердаке за перекладину, чтоб мне вместе с тобой не заплясать. Будет с меня. Наплясался я утром, чуть жив хожу». Хозяйка так и сделала. Посадила мужа в большой сундук и привязала на чердаке за перекладину, а сама ждет, не дождется, когда вернется батрак с поля. Вечером только Иванушка пригнал стадо, хозяйка и говорит ему: «Правда ли, что у тебя есть такая дудка, под которую все пляшут?» «Правда». «Ну-ка, поиграй». «Если и я запляшу, отдам тебе жалование, а не запляшу, так прогоним». «Хорошо, — говорит Иванушка, — будь по-твоему». Вынул он дудочку и стал плясовую наигрывать.
а хозяйка в это время тесто месила. Не удержалась она и пошла плясать. Пляшет, а сама переваливает тесто с руки на руку. А Иванушка все быстрее да быстрее, все громче да громче играет. И хозяйка все быстрее да быстрее пляшет. Услыхал дудочку и хозяин на чердаке, стал он в своем сундуке руками да ногами шевелить, поплясывать. О, тесно ему там, все головой о крышку стукается. Возился, возился, да сорвался с перекладины вместе с сундуком. Прошиб головой крышку, выскочил из сундука и давай по чердаку в присядку плясать. С чердака свалился, в избу валился. Стал там вместе с женой плясать, руками-ногами размахивать. А Иванушка вышел на крылечко, сел на ступеньку, все играет, не умолкает. Хозяин с хозяйкой за ними во двор выскочили, и ну плясать да скакать перед крыльцом. Устали оба, еле дышат, а остановиться не могут. А глядя на них, и куры заплясали, и овцы, и коровы, и собака у будки. Тут Иванушка встал с крыльца, да, поигрывая, к воротам пошел, а за ним и все потянулись. Видит хозяйка, дело плохо. Стала упрашивать Иванушку. «Ой, батрак, перестань, не играй больше. Не выходи со двора, не позорь перед людьми. По-честному с тобой рассчитаемся, по уговору жалование отдадим». «Ну нет», — говорит Иванушка, — «пусть на вас добрые люди посмотрят, да посмеются». Вышел он за ворота, еще громче заиграл. А хозяин с хозяйкой, с коровами, овцами да курами еще быстрее заплясали. И крутятся, и вертятся, и приседают, и подпрыгивают. Сбежалась тут вся деревня, и старые, и малые, смеются, пальцами показывают. До самого вечера играл Иванушка. Утром получил жалование и ушел к отцу, к матери. А хозяин с хозяйкой в избу спрятались. Сидят и показаться людям на глаза не смеют.